комсомол. Это сильная проблема. Выбирают лучших по всем параметрам. Конечно, по революционным качествам в первой очереди. Но я хотел рассказать немножко, как выбирают. Выбор идет такой. Создается комиссия из 2 или 3 человек. И едут туда, откуда ты приехал. Например, если ты с Дальнего Востока здесь, то эта комиссия из 2-3 человек идет туда, на Дальний Восток, и там будет по всем инстанциям с 3-го класса, где ты был. Там спрашивают про тебя, рассказывают про тебя, все это записывается, и они расписываются. Потом там и по всем инстанциям. Тут остается эта бумага в комитете комсомола, и они будут обрабатывать. Я когда приехал отсюда, туда, после Советского Союза, там считалось, что это конец. И сразу меня поставили комсоргом. Там управление Кубинского рыболовного флота. И я думаю, консорг есть консорг. Все по всем правилам. Если ты есть, значит ты есть. Ты должен выполнить все. Ты должен быть опорой революции, опорой государства, должен быть примером. И потому что, знаете как, есть, но расслаблены здесь, расслаблены там. Все, товарищи, расслабленных, вот 9 закройте с той стороны. Потому что, чтобы не надо было, выгонять. И все. Условие такое. Ну, работа пошла нормально, все довольны, многие довольны тем, вот сейчас по-настоящему, а другие, вот, теперь нам будет. Ну, работа пошла. И там до 27 лет. Конечно, очень много мероприятий, когда Куба была Америка, там был Никсон, президент Америки. И там атаковали кубинских пароходов, рыбаков там обижали и прочее. Весь народ поднялся. И в Гаване все на площади революции и прочее. А там первым долгом комсомольцы стояли на страже своей родины. И я был очень горд, что я был в этой толпе, которая смотрела и защищала честь Кубы, честь своей страны. И боролась против этих, которые внутри, но сорвали революционный процесс. Родой, все, спасибо. Спасибо. Спасибо, у нас время остается маловато. Вот сюда садись, вот здесь сюда. Ну, дорогие друзья, еще давайте-ка у нас кто-то будет, вы молодые? Нет, да? Хорошо, тихо. Это как-то, давай-ка, ты, знаменитый бард без гитары, Евгений Бодовиков. Гитарой надо заниматься, не забывать каждый день. Встань сюда и повернись туда, чтобы тебя экран видел. Конечно. Сюда, вот, Женя, сюда, помни, сюда. Туда, вот так, туда. Сцены не боюсь, здесь я стою. Ну, в общем, банальность не хочу говорить. Единственное, что могу сказать, что я начал здесь комсомольскую жизнь в 1954 году. Это мы, где сейчас музей, мы разбирали там. Нас очень поражала
эта фраза. Оказывается, Кенигсберг любил Адольф, а Гитлер любил в этом музее выступать. Там очень отличная акустика. И вообще он такой, это не просто коробка. Это столько художественный музей? Да. Ну да, ура. А потом нас бросали на кирпич. Много было зданий. Они делались, редко делались на цементном растворе. И они чистились легко, и отправляли их куда-то. В Ленинград отправляли. В Ленинград. Потом мы с чувством обиды, конечно, оставались в сердцах наши эти идеи. Но в принципе, это создание флота рыболовного, это был УР, когда это принимали молодежь, как комсомольцы, и, конечно, еще и были те ребята, которые сейчас мы называем фронтовики. До этого слова вообще-то не было широко. Что бы это? Все воевали, все страдали, все переживали, все боролись. А как же? И если ты мальчишка там в семье, что-нибудь о немцах, или что значок какой-нибудь, который сейчас большие деньги, это боже упаси, ты потеряешь уважение коллектива, не говоря уже, если там ты работаешь или где-то учишься. Ну ладно, а сейчас я вам, Гумилев у нас удивительная личность, который дал себе как бы клятву. По-русски вот это редчайшее вообще, не такое частое явление. Дал клятву. Я дал, не клятву царю, а может клятву. И все. И я устав, или что там царство, я не знаю, какие были уровни взаимоотношений между маленьким человеком, да, солдатом. И царем. В принципе, характерна вот эта упертость. И мы все читали даже. Что? Человек долго. Да, человек долго. Это спасибо. И то же самое, и он относился, и в случае, допустим, дуэль, то также он дал слово через 5 шагов. Это все, он не был, очень чист был человек, белый такой. Поэтому и получилось такое, хотя слово белый, мы понимаем, белого. Да. Так вот, что получилось у меня. К нам взывают поэты горных белых вершин. Он в Тбилиси родился, в Тбилиси. С вечных тысячелетий слышим песни осин, иногда, но не сразу, обожженный луной, из ущелий Кавказа слышу рог золотой. Знаю, кто ты, где ты, сын российской земли. Был Иисус, тоже предан, тоже был на крови. Розы и хризантемы со слезинкой всегда. Ты останешься белым на века, на года. За то, что вот он был белогвардейцем. Давайте Это великий человек. Да, мне сюда не интересно. А сейчас я любовную или морскую